save us from the peril of a cowardly crew. She protects the rights of all citizens. When it's time to fight to win. Hooray! They're tested, tried and true. They keep the peace For you and me. Hooray, the Police Academy. Hooray! They wear the blue. They're tested, tried and true. They keep the peace For you and me. Hooray, the Police Academy. Hey, somebody forgot to dot the I. I'll fix it. Police Academy. The series. Hooray! Полицейская академия. По ком звонят свадебные колокола. Остров Тантины прямо по курсу. Мистера Тантины Махоуни. Побольше почтения, придурки. Мы обеспечиваем безопасность самой громкой свадьбы года. Поэтому-то мы в обычной одежде. Ничего себе обычную. Если кто-нибудь напортачит, получит хорошенькую взбучку. Так и держи. Прекратите, стойте! Проктор, ты ведь радировал, что мы едем. Спасибо, Хаус, очень великодушно с твоей стороны. Прыгаем! Нужно отвлечь их. Берегись, ребята, я слышу самолет. Это нарушит их планы. Арестуй их, Таклберри. Разбойное нападение и перерасход воды. Бен Ниди? Тебе знаком этот преступник Махоуни? Мы одноклассники. Как дела, Бен? Кэрри Махоуни? Так, бездельники, что происходит? Это Бен Ниди, капитан. Я садовник господина Тантины. Хозяин не велел никого пускать на остров без приглашений. Не надо оправдываться. Где мы можем найти господина Тантину? В летнем доме у нас немного тесновато, но я подумал, что безопаснее устроить свадьбу дочери на острове. Безопаснее, господин Тантино? Это пришло по почте. Отмените свадьбу, иначе... Боюсь, что они собираются похитить мою дочь. Но нельзя создавать панику. Никто не должен знать, что полицейский охраняет Дебби. Она не должна знать, что ей грозит опасность. Не должна, господа. Не волнуйтесь, сэр. Лучше всего, когда мои люди работают тайно. Так они не смогут опозорить форму. Я отведу машину. Как думаешь, много заручаевых перепадает? Сомневаюсь. Поторопитесь, не успеем расставить цветы. Я стараюсь изо всех сил. Просто надо чуть прибавить темпа. А так, достаточно быстро? Похоже, у Такла и Калахан все схвачено. Назовите свое полное имя, вы со стороны жениха или со стороны невесты, предъявите какой-нибудь документ. Хорошо, пошли. Раз-два, выше ноги. А как мы уследим за Дебби в этой толпе? А если попробовать вот это? Один из миниатюрных датчиков. Только надо незаметно прикрепить его к невесте. Вы, богачи, всегда делаете хорошие подарки, правда, мадам? Мы знакомы с этим человеком, мамулька. Вряд ли, милый. Этот бесценный медальон — мой подарок будущей невестке. Он веками хранился в нашей семье. Ничего страшного, что вещь немного подержана. Но я никогда... Прошу вас, мэм, позвольте.
Виноват. Моя очередь. Прошу, госпожа Слиток. Благодарю вас, молодой человек. Пойду отдам мой подарок Дебби. Можно с тобой, мамулька? Нет, Майлз. Видеться с невестой в день свадьбы – плохая примета. Я уже целую вечность не видел Дебби. Доверься мне, она прекрасна, как всегда. Кажется, кто-то идет. Что ты сказал? Скройся. Миссис Литок? Дебби, дорогая, надень это. Я, право, не знаю, госпожа Слиток. Дорогая, зови меня просто мамулькой. Дебби. Бен, Любимая, ты не должна выходить за Майлса. Один я люблю тебя по-настоящему. и я люблю тебя. Но отец много лет планировал этот брак. Я не допущу этого. Джордж, Ленни, Звали босс. Кто это? я их нанял, чтобы понарошку тебя похитить, чтобы ты не выходила за Майлза. Да, похищение понарошку. О, Бен, ты и вправду любишь меня. Только мы решили, что больше заработаем, если похитим ее по-настоящему. Что вы делаете? Твой старик выложит за тебя миллионы. Послушай, что это было? Это оттуда. Заперто. Нужно взломать. Правильно. Что ты делаешь? Этот лось идет на таран. Это Бен. Вызываю подкрепление. Махоуни, Джонс, кто-нибудь. На помощь. Эти тайные переходы очень кстати. Проснись, проснись. На водичке холодной. Спасибо, очень кстати. Что случилось? Где Дебби? Дебби похитили. Секретный ход с этой стороны не открывается. Есть много способов открывать двери. Мы их возьмем. Еще больше мазура. Ну, знаете ли. Предлагаю пройти секретным ходом. Бесполезно. Это настоящий лабиринт. Тогда нам следует сообщить о похищении господину Тантини. Только не это. Пока не найдем Дебби, никому ни слова. Зэд, караулю входа. А из тебя, свинчак, выйдет чудная невеста. Остальные за мной. Приказ есть приказ. Пора сматываться. Здесь Хайтауэр. Так вот как они улизнули. Но в какую сторону? Радиокомпас в медальоне Дебби нам подскажет. Сюда, пошли. Я поведу. Just the right time for a fast ride. Let's take to the lake for a fast day. Somebody kidnap the bride. Blue Patrol, Blue Patrol, Blue Patrol to the rescue. Blue Patrol, Blue Patrol, Blue Patrol save the day. Blue Patrol, Blue Patrol, Blue Patrol. Обратный ход.
Купились. Они направляются к кортам. Пошли. Нас подождите. Шевелись, Проктор. Есть, капитан. Вон они. Брось миллионершу. Попробуй догони. Ну, держитесь, недоумки. В эту игру могут играть двое. Тебе надо отработать подачу, Такл. Дебби, дорогая, я должен был увидеть тебя до свадьбы. Проказник, я должен убедиться, что ты по-прежнему хороша. Нет. Ну не могла же ты измениться до такой степени. Спорим, могла. Зет, на помощь. В чем дело? Подожди, вернись. Не смущайся, моя ягодка. Значит, хотят жесткой игры. Гейм, сет, матч. Дома убегают. Загнать. Где сейчас находится похититель? Судя по всему, на кухне. То, что надо. Ничего не понимаю, никак не оторвемся. Заткнись и шевели ногами, быстрей. Они здесь. Стой, Махони, мы с Проктором поймаем Славу за хвост, то есть похитителей. Вызовем, если понадобится подкрепление. Здесь никого нет, капитан. Я должен был догадаться, что Махоу не ошибается. Попробуй-ка. Бай-бай, клоун. Снова направляются к выходу. Интересно, что с капитаном Харрисом? Быстро, вертолет. Уходят. На нашем вертолете. А мы по ним хукой-базукой. Задание выполнено. Держись, братва. Башня, берегись! Мы разобьемся. Что же делать? У меня идея. Как ты это сделал? Это называется фокус-покус. Мне кажется, я бегу от Майлса марафонскую дистанцию. Дебби, где ты была? Скоро венчание начинается. Ну-ну, принцесса. Я понимаю, естественно, ты нервничаешь. Мы должны спускаться. Сейчас начнется церемония. Бедняга Свитчик. Мы бедняки. Согласна ли ты, Дебби, взять себе мужья Майлса? Нельзя ли повторить вопрос? Я должен остановить эту свадьбу.
Прошу владельца позолоченного Роллс-Ройса, инкрустированного драгоценными камнями, пройти в стоянке. Включены фары. Боже, это моя машина. Моя! Нет, это моя машина! Вы согласны взять Майлса в мужья или нет? А сколько раз можно угадать? А, черт! Таклберри, пройдись-ка хукой-базукой по этим деревьям. Результат положительный. Хотя, если подумать, отрицательный. Я этим займусь. Что за неудачная шутка? У меня фары не горят. Моя машина. Мы их взяли. Хорошо, Хайтауэр, займись своим делом. Объявляю посадку, объявляю посадку. Пошли отсюда! Партию в теннис не желаете? Попался, гад! И ты, мерзавец. Где Дебби? С ней все в порядке? Спит, как дитя. Как нам ее разбудить? Очень просто. Что случилось? Потом объясню. Главное, что ты жива и здорова. Мне нужно идти венчаться с Майлсом. Ведь я не могу пойти против воли отца. Я спрашиваю, ты берешь Майлса в мужья или нет? Можно повторить. Зет, Где вас носит? неважно, где Свитчак. Выходит замуж. Он такая чудная невеста. Бен, нам пора проститься. Мы не можем допустить ее брака с Майлсом. Да, он совершенно неподходящая партия. Ладно, ребята, слушайте, у меня идея. Эта супер-погребушка поможет. Я вас умоляю, просто скажите «да». Я. Что случилось? Почему нет света? Я ничего не вижу. Я пойду поищу фонарик. Не уходи. Я боюсь темноты. Как насчет поцеловаться, пока мы ждем? Ты стала другой. Сядь, Тарзан. Программа, где программа? Из программы невесту от жениха не отличить. Кто вы такой? Откуда? Я Бен. Это долгая история. Дебби, согласна ли? В общем, сама знаешь. А ты, Майлз, только Бен. Конечно, согласен. Объявляю вас мужем и женой. Кажется, какая прекрасная свадьба. Стойте, это мой садовник. Ты вышла не из-за того. Вы должны были жениться на моей дочери. Вы шутите, она просто животное. Не слушай его, что он понимает во внутренней красоте. Как ты смеешь оскорблять мою дочь? Вон отсюда! С удовольствием. Папа, я полюбила Бена сразу, еще когда он поливал кусты. И я люблю Дебби, сэр. Только не ждите никакой помощи, будете жить только на содержание Дебби. Мы справимся, дорогой, хотя это всего 10 миллионов в год.
Друг, не купишь 100 тысяч билетиков на бал полицейских. Да ну эти фотографии, режьте торт. Капитан, поразительно. Махони, я тебя в одиночку посажу. Никогда, капитан. Вы для этого слишком сладкий. Очень. What's wrong with my robot? Why, this isn't robot fuel number 109. It's rocket fuel number 190. You know, kids, it just goes to show you how putting the wrong things in your body can really hurt you. Cigarettes, alcohol, and other drugs can make you feel sick and cause injury and even death. They're definitely the wrong kinds of things to put in your body.